Давайте сегодня плодотворно поработаем, потом чай попьем с хорошим настроением. 3 октября известная экологическая акция «Зеленая Башкирия» в очередной раз платила жителей Караидельского района ради улучшения состояния окружающей среды. Акция началась по инициативе главы республики Радия Хабирова. Ее цель не просто посадить деревья, но и вовлечь в этот процесс самих жителей. Сегодня мы проводим всероссийскую акцию «Сохраним лес. Зеленая Башкирия». Это у нас ежегодная традиция. В год 2 раза мы проводим, весной и осенью. Сегодня мы будем сажать саженцев ели на площади 2 гектара в количестве 8000 штук. Зеленая Башкирия — это не только акция, это вкладываем душу, чтобы наши посаженные саженцы хорошо сохранились. Сегодня принимает участие бюджетные учреждения администрации района, предприятия, коллективы, организации. Да, будем организовать чаепитие после окончания работы. В Байкибашевском сельском поселении на участке в 2 гектара было высажено 8000 молодых елей. Совместная работа по посадке деревьев, проходившая под ритмичную музыку, превратилась не только в полезное занятие, но и в приятный отдых на свежем воздухе. Участие в подобных мероприятиях не только увеличивает запасы лесных насаждений, но и формирует у юного поколения ответственное отношение к природе. В акции приняли участие представители администрации, сотрудники трудовых коллективов, организаций и жители сел Байки-Юнусова и Байкибашева. Мы из Байки-Юнусовского СДК. Я работаю культорганизатором, а моя подруга работает методистом у нас в Байки-Юнусовском СДК. И мы, услышав, что сегодня это пройдет районная акция, республиканская акция «Зеленая Башкирия» в районном масштабе, решили тоже участвовать. Но мы уже успели участвовать у себя в деревне. Сейчас решили вот в таком масштабном мероприятии участвовать. И мы с радостью участвуем в этом мероприятии. Мы и раньше всегда, каждый раз участвовали с детства, потому что я тоже работала в школе почти 40 лет, а сейчас работаю на пенсии в Доме культуры. Вот каждый раз мы участвовали, с детьми участвовали, и у нас уже растут леса. Вот мы любуемся красотой этого леса, поэтому и сейчас нам очень приятно участвовать в этой акции. Обязательно, потому что сейчас вы знаете экологическую обстановку страны, экологическую обстановку вообще в мире. Вот поэтому, чтобы воздух был свежим, чтобы все радовались природе, все это надо, нужно. Не только надо, но и нужно всем участвовать. По окончании работ для всех участников было организовано чаепитие. Горячий чай и свежая выпечка стали заслуженным вознаграждением за продуктивную работу. Во время чаепития царила атмосфера сплоченности, что еще больше объединило участников акции. Все, кто принял участие в мероприятии, сделали не только полезное дело для родного края, но и получили заряд хорошего настроения.